Кашляют и чихают все чаще. В Набережных Челнах растет заболеваемость острыми вирусными инфекциями. При этом большая часть заразившихся – дети. Насколько чаще челнинцы стали болеть ОРВИ и что уже предпринято для профилактики этой инфекции в городе, расскажем в следующем сюжете. За минувшую неделю зарегистрировано почти 350 взрослых челнинцев, подхвативших ОРВИ, и это только те, кто обратился за помощью к врачу. Чаще всего подвержены заболеванию это пожилые люди с хроническими заболеваниями, у которых ослабленный иммунитет. В нашей поликлинике активно ведется иммунизация против гриппа. Число заразившихся детей в разы превышает статистику взрослых. Диагноз «острая вирусная инфекция» имеют более чем 2000 несовершеннолетних челнинцев. Кроме поликлиник, за их здоровьем следят и в учебных заведениях. Сейчас в них активно ведутся профилактические мероприятия. Конечно же, утром мы все встречаем детей, чтобы посмотреть, в каком состоянии пришли ребята. Кто уже вызывает тревогу, конечно же, ведем к школьному фельдшеру и в дальнейшем направляем на лечение. Ведется профилактическая работа в плане закаливания. У нас обязательно в младшем блоке ребята гуляют каждый день. Чтобы снизить риск заболевания, врачи советуют своевременно мыть руки, в местах скопления людей пользоваться маской, а также употреблять больше витаминов. Сами ученики с мерами профилактики знакомы не понаслышке. Мы делаем физкульт-минутки, делаем зарядки по утрам, носим медальоны. Мы проветриваем помещение и сами выходим на перемену. Играем подвижные игры. Между тем, в Челнинском отделении Роспотребнадзора заверили, что беспокоиться пока рано. Несмотря на то, что количество заболевших ОРВИ по сравнению с аналогичным периодом прошлого года увеличилось, пока оно не превышает эпидемический уровень. Ольга Ефремова, Ильнар Мустафин, Челны 24.